Друзья, вы вновь на моем канале. Благодарю всех за подписку, лайки и репосты. А кто еще этого не сделал, милости прошу положительным энергиям. Как всегда хочу подчеркнуть, что иногда даже слово плацебо, услышанное в нужное время, может сыграть роль антибиотика. Возможно, даже в вашем конкретном случае. Не скупитесь, пожалуйста, на лайки и репосты. Это поможет продвижению моего канала и укрепит нашу с вами дальнейшую дружбу. Мысли, как обычно, черпаю с потока, а посему читаю их с листа. Приятного прослушивания. Я сегодня хотел бы поднять тему а, шансов нашей жизни. Порой в нашей жизни возникают спонтанные ситуации. Мы, например, целенаправленно двигаемся к какой-либо цели, но вдруг... На пути и достижения возникает некое препятствие. Или, выполняя какое-либо свое желание, внезапно осознаем, что оказывается, желание это совершенно не наше, и его результат не может улучшить наше состояние, либо наше общение. Или, например, отношения. Они ровные, всех устраивающие, и вдруг мы начинаем осознавать, что они превратились в созависимые. И нам уже нужна свежая струя или какая-либо отдушина, или еще. Мы живем ради наших детей, ради их развития и безопасности, забив, как говорится, на себя и свои потребности, начиная от интимных и заканчивая самооценкой и так далее. И вдруг в нашей жизни появляется какой-то ступор, некое препятствие, какое-то осознание или зачастую какой-либо человек, и все это происходит не просто так. От вредности характера или пресыщения удовольствий. Не от того, что вдруг ни с того ни с сего нас, нам просто захотелось, просто как бы повело и накрыло. Нет. Ничего в нашем мире не бывает просто так. Это, друзья, наступил момент, когда высшие силы, мироздание, Бог, ангелы или другие силы, к которым вы обращаетесь, и другие энергии – которые вы верите, вмешались в вашу рутину существования. Заметьте, существование, а не жизни, потому как жизнь – это яркая смена декораций. Это тот же театр с несколькими актами и антрактами, где мы такие же вовлеченные зрители, с той же разницей, что одни играют на сцене, другие вовлечены, а третьи – просто зрители-наблюдатели, как за пьесой жизнью, так и за собой, своими энергиями, своим состоянием, своими эмоциями и действительностью, происходящей вокруг нас. В нашей жизни все имеет свой смысл. Повторяющиеся цифры на часах, постоянно попадающиеся нам на глаза рекламные щиты, которые в моменты как бы отвечают на наши внутренние немые вопросы. Логотипы компании со скрытым смыслом, одинаковые даты рождения, как бы при случайном знакомстве. Все это не просто так. Это все сигналы и подсказки извне. Все начинается банально. Либо с неудачи, либо со знакомства. Короче, в твою размеренную жизнь врывается какое-то событие. Вначале ты не очень-то и придаешь этому значение. Потом, как бы с интересом, начинаешь наблюдать раз за развитием событий, отношений, сменой оценок, своими собственными поведениями. А параллельно твой ум начинает анализировать и делать совершенно другие выводы, иногда даже в корне расхожие с твоими предыдущими кредо. Тебя начинают наполнять иные смыслы. В твоем сознании и в твоей груди появляется какой-то настороженный трепет, подрагивающий трепет. Мысли сводятся в одном направлении, и ты начинаешь ставить себе вопрос, как быть дальше. Ведь ты уже привык к собственному обесцениванию, к жизни для других, для детей, друзей, подруг, партнеров. Тебе некомфортно временами, но ты уже с этим смирился. И все более проваливаясь в зависимости, пессимизм и неверие в себя, в свои силы, в свой успех и в какое-то чудо. И, о чудо, это случилось. В тебя вселилось нечто, еще какие-то неясные ассоциации и предположения, легкая турбулентность в мыслях и словах. Ты как бы собрался воедино и раскис одновременно. Какие-то неясные тени событий начинают накатывать на твое подсознание. Ты одновременно застыл в своей привычной парадигме и стал жить как бы в двух разных параллельных мирах измерениях. Я думаю, всем знакомы эти чувства и ощущения, особенно если приходилось хоть однажды вновь начинать свою жизнь или отношения с чистого листа. Ведь у вас остались какие-то прежние обязательства, какие-то незакрытые гештальты, но одновременно и уже формируемые из прежних желаний новые возможности, о которых вы боялись даже и думать. Ваше тело требует контакта, ваши энергии взаимопритягиваются, ваши мысли в плену у противоположного пола. Вы зависли, ваш барометр сломался, а ваш компас никак не может остановиться, выбрав какую-либо одну из сторон. И это вам тоже знакомо. Вы откладываете какие-то встречи и вопросы на потом, и одновременно желаете решить все мгновенно, здесь и сейчас. Древний страх перед выбором и возможным отказом разъедает своим ядом ваш мозг. Вы почти парализованы, и тут есть два пути. Либо поддаться, проецируя витое нервный срыв, либо сделать шаг навстречу. Состояние неизвестности и размытости порождает психоз, сделанный шаг навстречу, пускай даже и неудачный, и провальный уже дает ответы на многие вопросы. И даже если вы посчитали себя слишком умным и вашего и выше всего этого, то в итоге, вытеревши ноги о себя, вы вновь впадаете в обесценивание в зависимости и невозможность решения вопросов только уже на более низкий душевный, духовный, эмоциональный и финансовый уровень. Из-за того, что вам был дан шанс но вы его не только не использовали, но даже не совершили никаких движений к достижению своей мечты. И это случится обязательно, потому как ваше намерение не двигаться к своим же желаниям формирует соответственную событийность. И от вас возможности просто отходят в сторону. Давая вам разрешение поступить именно так, как вы решили. Это ваш выбор. И, соответственно, это ваша ответственность и ваша потеря. Ну а будет ли еще такой шаг в жизни? Это риторический вопрос, на который ответа нет ни у кого. Тем более, что от предыдущего вы отказались самостоятельно. Тема отношений, желаний, возможностей и решений всегда являлась краеугольной у таких известных психологов эзотериков и мистиков, как Карл Юнг, Елена Блаватская и многих других известных духовных наставников. Казалось бы, эта тема уже давно препарирована и разложена по полочкам, по цитатам и даже сведена в некие таблицы. Да, но это, это величайшие умы и труды их бесценны. Но когда это происходит именно с нами, в данный конкретный промежуток времени, это уже другая парадигма. Это наши живые эмоции, страхи, переживания, выводы. И это неотвратимое понимание обязательного выбора. Хотя, как говорил Миха... Михаил Жванецкий, этого можно и не делать, если вам не важен результат. Но результат важен всегда и для всех. Потому как результат это и есть тот потаенный смысл жизни. Хотя, конечно, и сам процесс интересен, но если он не завершен то это просто потеря смысла, времени и энергии. Посему, невзирая на вековые различия, на неясность дальнейшего развития отношений, на турбулентность, на турб... На турб... На турбулентность мыслей и страх быть непонятым кем-то, другим или обществом, невзирая на порой свою собственную нерешительность, возможность стеснительность, либо недостаток воспитания, детские комплексы, и обесценивание себя, сделайте наконец-то шаг навстречу своим желаниям, своему, своей раскрепощенности, своему, своей лучшей версии «Я». Навстречу встречному движению со стороны партнера, событий, со стороны влечений и возможностей, наслаждаясь жизнью в полном объеме. И даже если это не получится, у вас будет яркий, эмоциональный, неподражаемый и незабываемый личный опыт. И, конечно же, счастье, хоть и в моменте. Вот такими мыслями я бы хотел поделиться сегодня с вами. Всем любви, здоровья, процветания и счастья. До новых встреч, друзья.